All right, everyone, so we're back here, still on Gmod, still on the Russian server. I know no Russian, by the way, but I have Google Translate on my side. Here comes a gunshot going on. Сейчас быстро, все быстро. Бегом в эту траву заходим, вот эта вот трава, вот там стоит такая трава. Там, короче, поняли? I think there's an event going on, that's just my... Please heal me. Give me that good health. Oh, thank you. This is great. Please, please, please give me more. Please. Can I have some health? Yeah. Health. Let's see, how do I say medic in Russian? Oh shoot, people are dying. Medic. Medic. Ow. You guys ever been to a country or somewhere where you can't speak their language and you're completely a foreigner, but... Меня полечи. Открой зад, медик, полечи, пожалуйста. Медик. Медик. Давайте в это, под крышу зайдем хоть. Меня медик. Медик, медик. Вот, я вот. Меня медик. Меня полечи один раз. Медик, 26 ТП полечи. Медик, меня полечи. 43-й, сюда все. Алло, блядь, парни, куда ты? Медик, мне помощь нужна. Так, медик, это медик. Мне еще помощь нужна. Медик, тихо. Медик. 43-й, зову. Давай. Один раз еще. Один раз. Бля, 26 ТП у меня. Дайте хотя бы разочек, а. Так, тихо. Дайте мне ХП, пожалуйста. ХП. Можно типа отойти, мне нужно ХП. О. Медик. Нападает, медик. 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 Ну все, спасибо, медик. Так, мне. Чи, братан? Братан. Накапливает, понимаешь? Я не могу сразу. Ты полечить. Они бегут. Бегут. Вы что здесь сидите? Алло, блядь, там помощь нужна, алло. Can you help me? Oh my gosh. So Zach, I'm in the middle of a event in Gmod. I'm with my Russian buddies, and we're getting shot up like crazy. I'm with a little squad. I don't know Russian, so this makes it even better. So, oh boy, explosive barrel. В этом здании находится американ. Бочка, беги! Админы что-то бочки сбрасывают. В этом здании нахуй. О, man. I'm doing pretty good. I'm at 13 health and I haven't died yet. But all my friends are down there. And, so... There's a guy down that street trying to take me out. Да. Медик. Ты за медика увидел, похоже, как я понимаю. Давай, либо. Аккуратно сейчас обратно вернемся. Окей. Где ты? Не лечи мне еще раз. Все. Погнали отсюда. Нужно обойти, наверное, пацаны, аккуратнее. О, мэн. I'm really curious if they only play on this side. They have automatic weapons and I have a bolt action rifle with no scope on it, so let's change that up a bit. Let's put a scope on it. In fact, I can put a silence on it.
Oh man. That was that didn't feel good. First death. Alright, back on the battlefield. Somehow. I need to figure out how these guys are getting shields and whatnot. Alright, let's head on out. I was looking at me. Do we not have vehicles? We don't have vehicle assets? Is that not a thing? Okay, let's put my gun down. There's all the guys, all the reinforcements. I gotta catch up with them. Get ready, guys. Really? Come on, crouch jump. Let's see where this little band of brothers is going. Let's go. They hear a guy speaking English, and they turn around and stop what they're doing. I'm like, wait a minute. Alright, now's a great time to, not do that. This, and that. I wonder, there has to be a way to save it. Friendly's down the road. The reloading in this game is just beautiful. I don't think it could be any more, pleasing whenever you reload, so. So I found out apparently I didn't have multi-sampling on the last time I was recording, so I bumped that up for you guys, so it should look a little bit prettier. Probably not too much, because it is Gmod, but let's just keep on rolling with it. Shot from. Let's see. They're gonna get me to translate for you. It's gonna be great. Alright, let's try not to die immediately this time. Did really good the first time, second time not so much. So third time's the charm. Tons of reinforcements heading in. I don't know why there's just a random cargo container there. Is there someone? Oh, Goof, how you doing? Bull. Yeah. What are you playing? The Russian server. They're in the middle of an event right now, and it's spicy. Phone's going off.
see, let's see. I don't like how the Americans have a submachine gun, but I don't have to go back. I need to rank up my little Warmock soldier, because I want to get an MP40 and actually do some damage in this game. The car 98's pretty good. It's not bad. Yeah, especially if you have to get onto it, so. There's a rooftop on this building. We got roof tape words. I don't know. I'm 50-50 on the scope on this, so it's like. Там авангардчики тебя наспаунят. Смысла вообще не было, что ну, типа, это бессмысленно. Так они там бесконечно. See, that makes all the sense now. They have people playing as the Americans. That's why everything is going down. So what? They have people playing as the Americans. I was wondering, I was like, there's no way the Gmod AI is like taking out my mom off of the roof and killing me. And then I actually look in the sidebar thing and I'm like, oh, wait, I'm pretty sure that's American. Because I see a big ol' AME next to each other in Russian, so. If you ever want to really learn Russian, just hop on Gmod and start playing on Russian servers. It's better than a Rosetta Stone or anything like that. Ты получился, Зеркраш, короче. Нет, нет. Кого похитить? Надо? Excuse me. Война еще идет, нет? Hello. Не толпите, не толпите. Так, ивент окончен, ивент окончен. Всем на план. Ивент окончен. Дайте выйти, дайте выйти, выйти, дайте. Yeah, I know. But you're a Canadian, guy. Yeah. Well, he said, it must feel weird. Что, пацаны, грань будущего? And then I was like, oh yeah, I'm Canadian. I was blew my own disguise. I forgot. Ребят, можете сказать мне этого американца или как он, чтобы он администрация американца. Чтобы он куда пошел? Так, я хочу идти в Бразилию. Okay. Ты хочешь мне, вот ты хочешь, чтобы он вместе попал? Would you say goof? Да. Один сценарий. На F1 можете нажать, когда ты. Да, F1 нажимаете, парни. Неудобно. Смотри. О. Так, Давид Нак. Давид Нак. Достань оружие, убери. Болт то же самое. Болт по-английски говорит. I can deal with it. Патроны типа. Болт, I have an offer for you, my friend. If you come with me, please, I can deal with you. Look, one of the medics wants you to join the medics. Не знаю, что немцы знают английский язык. Okay, let's go somewhere where everyone knows. Вы там где? Можете обратиться. Come with me, Болт. Come with me. Можете обратиться. That's a terrible idea. Yeah, медик, кто там хотел обратиться к себе?
Я. Вот я могу покинуть данную игру. Look, this Hello. Guy wants you to join the medical regiment. Oh, I would love to join the medical regiment. I'd probably be more useful yeah, there, он говорит honestly. Да, конечно. Блин, убери оружие. Yep. Он, типа, он шпион, он говорит да, конечно, с удовольствием. Он шпион. Окей. Какой, блядь, шпион? Не верти строй, пожалуйста. Okay, he'll invite you just in a second. Alright, thank you. Медбригада, возьмите себе переводчика. Ой, no problem, no problem. Бля, вот, вы вот просто поймите, вот, в чем охуенный первый рот. У нас даже переводчик есть. Говорить не буду давать вам, короче. Не получится, купить, да, короче, понимаешь. Fuck American, American is no good, American fuck. Я никого не принуждаю, просто привожу аргументы. Кто это сказал? You asshole, it's not working. Можно взять с собой? But what are you doing? Ну ты его делаешь? Ёбаный пиндос. О, shoot, there you go. Thank you. You're driving the medical regiment. Go in the line, please. You know, like right there, and stand with other medics. Oh my gosh, I get to stand on the I'll podium. I'll try to help you. You know, I have my own regiment. Большинство санитаров, с которыми я был, открывали огонь. Я тоже видел. How is this happening? Я сперва был с разведротой, нас попали, ну, мы были в укрытии, и санитары открывали огонь. Кричал им, не открывайте огонь, дайте разведчикам. Блять, вы должны лечить, они дальше продолжали. Да, вот это я и говорю. Ты знаешь примеры, которые стреляли огонь? Все были счеты с винтовками. Я с медиком говорил, не стреляйте, а лечите наши. Где это? А где это? Вперед. Я, ладно, блин, один оставался и лекал. Сосиска, я и тебя фалуюсь. Тебя я фалуюсь. Так точно. Красиво. Ну что, давай. У нас, пока, короче, американец в команде. Эксклюзив. Классно. Медики, пожалуйста, больше не надо рашить, я вас умоляю. Медики, скольких вы убили, короче? Медики. Гер Губман команде. Медики, скольких человек вы убили? Типа, меня мне самому интересно, сколько вы людей поубивали? Я максимум троих. Материал дерева, белый дерево. Ну я один был, я троих убил только. Потому что я один находился, меня окружили. Ну ладно, если ты один находился, то... То тебя разрешено там. Если ты один, а если один, а если один, там наших всех уже убили. Ну да, а я только один остался. Я тогда с тобой был, меня убили, я видел, как тебя. Так что нормально. Пацаны из нашей, кого бочка убила? Я пытался. Ну человек, ты красавчик, вообще. Медики все придут. Бочка прилетает. Тут сейчас сосиску повышаю сразу же. А и Сашу. Я так разлял три. Опять пишу. Вы точно полы. Нажимайте. Спасибо, так то есть. Контрол пробил. Вот, выпрыгивай оттуда. Ты просто не из ведьмов. There we go. Goof, say something. Лин. Oh, Goof, not even here, you went AFK. Поздравляю. Ивент очень крутой, мне очень понравился. Ладно, тихо. Там сейчас встанешь в очереди, здесь будут рассказывать насчет ивента, понял? Пожалуйста, все помолчите. Кто хочет выиграть насчет ивента, стоите сюда в очередь, вот где я хожу с кейсиком. Где кто? Вот сюда в очередь становитесь. Кейсика не видно. Вот сюда в очередь становитесь, где я физиканы показывал. Не выдал ничего. Американцы не выдал привели ничего. Пленного. И то. Ничего не надо его переводчика этого. Где там американец? Я здесь. Вот тут американцы еще. Ой, что это? О, красава. Это вообще что? Нормально. Мы, как я понимаю, проиграли. Дайте мне карту. Нет, сказали, что мы проиграли. А у чистого по НРП, как мы с ним будем управляться? Как мы ему команду давать будем-то? Ну, просто это
вряд ли кто эти самые. На единичку, грубо говоря. У медиков есть эти переводчики. Понял. Да не будет. Ну, что мне, ну тогда что мне приходить мне в медотряд? Придется. Витай, витай. Как это сказать, чтобы он аним купил? Я никого не обрабатываю. О! Так, мне нужно... О! Turn them off real quick. What'd you say, Goof? I just came back eating cereal. So, I got... Wait a minute. I think this guy's talking to me. I need you to do something for me. Please. А мы выиграли, проиграли, мне сказали, что мы проиграли. Just take out your weapons and now your model, game model kind of fucked. Админ, можно открывать ивент? Okay, there you go. Just stand like that. Погнали, пацаны. I'm the definition of recovery. Ну давай, играй, давай. Так, плац плац объявляется открытым. А, так, ивент мне довольно понравился. Были хорошие перестрелки, к сожалению, РП там не было. Но перестрелки мне понравились. Так, привет. I was thanked for my service as спасибо администрации за ивент. 10 из 10. What is going on? В общем-то. Why is G-mod? Ивент норм, да. Залетел с пулеметиком, убили. Потом подсаживался на каком-то медике. В окна стрелял с пулемета, тоже убили. Ничего не понял, все равно. В принципе, нормально. Пулемет нагибает. The only, I guess, really high-ranking, да. Also fluent in English Ukrainian, walked up to me and he asked me. Значит, he said, "Do you want to join the medics? Ой. I know perfect guy to talk to." And he talked to a guy, said a couple things in Russian, and then boom, I was made medic. Вот. Медики красавы. Попросил помощь два. Прилетает. Can't believe I got promoted. What? Вот. That's great. That's great. Так, в основном, what? Все понравилось. Ребята хорошо отыгрывали. I think by the end of this, I'm gonna make like a montage video, and it's gonna be called how I spent my summer vacation in a Russian World War II server. Когда бочки прилетают и убивают всех. Какой-то артобстрел, короче, но я не знаю, что это. Вот опять! These admins are having way too much fun clicking on stuff. А так, все понравилось. Everybody's got their little briefcase for debriefing. Why didn't we have briefcases for debriefing? Призывников. Вот. Одного повредили. What? Живой. Do you even know what the briefcase does? What, in GMod? Короче, получилось хорошо. No? It's a voice amplifier. Oh, that... Пацаны молодцы, вообще, ребята. Well, no, they have a little microphone here also, too. Что хотел бы сказать еще ты, Винта? Ивент 9 из 10. Очень отлично. Я в два раза попадал в засады американцев. Не понравилось только то... Не понравилось только то, что медики стреляли. Не слышали приказов их и вообще буйствовали, так скажем. И еще посредине игры меня прикинуло за американцев. Очень не понравилось. Okay, I should ask them. Все, even 10 out of 10. I know some Americans who would love to be the Americans, and like you can fight us and kill us all day long. Короче. No. Мне очень понравилось. But like that would be fun. I mean, Canadians, not Americans. Canadians. Что половина идут только в раш. But I mean, I would be like, oh, она наших вообще не лечит. You can just make fun of Americans. Я два раза был окружённый американцами. Один раз это оставался один. Наших всех переубивали. Это, короче, все, писец, фон. А, у меня микрофон, верно, сейчас? Если та, а, то... Да, все, нормально. Все. Ну, ивент, в принципе, хороший. Ивент можно описать двумя словами, это Зерк и Раш. А именно медиками, блин. Походу, я сам немного... Вот именно, вот мои слова. А, ну, в принципе, как мне говорят, медики порадовали. Есть, конечно, индивидуумы, которые вместо того, чтобы лечить, рашили, но я с ними потом разберусь. Вот поэтому не скажите тех, которые медиков, которые хорошо отработали, а которые, наоборот, плохо. А так, в принципе, 10 медиков из 10. Так, короче, если рассматривать этот ивент с точки зрения просто обычного дедматча, то вышел он неплохо, а если рассматривать с точки зрения РП,
то, как всегда, говно, потому что все шли в раш, командования не было вообще, да и походу не будет, хрен его знает. По крайней мере, разведбригады никогда командования не бывает. И, кстати, оружие у разведбригады говно. Соглашусь. Меня слышно? Блять. Кто сейчас говорит, что это ивент 10 из 10, блять? Это 2 из 10. 2 за то, что он вообще... Это пиздец, ну извините, блять. Командир, нахуй ему погоны вообще, блять, если он в раж бежит, как долба... Поёб. Нахуй надо, иди в шутцы вот так стрелять, если тебе нравится, да и... Вот. Это не проблема, или это проблема командования, запомни. Завали ебало, я говорю. Вот, 41-я рота, блядь. Они, наверное, больше своих убили, чем американцы. You know, I think the scariest part about all this is the fact that they have some это вот интеллектуалы, можете посмотреть на них. Вообще, тут есть один Лер... И 41-й, он самый пиздец. Ну так вот. 2 из 10. Спасибо. Стоп. И да, по поводу гранат хотел сказать. Добавьте хотя бы инженера, блядь, который будут гранаты, блядь. Ну, да, подожди, я не все расскажу. И там в окне пулеметное гнездо стоит. Как его выебать, я не знаю. Если только без гранат. Откуда? Каким нахуй? В дверь зайти? А там тоже пули. Тебя со второго этажа ебут и с первого этажа. 2 пулеметчика из 10, пацаны. Пиздец, обход. А я вот еще, да. Я вот собирал людей вот у входа, вот у ППП. Стою, говорю, давайте толпой пойдем. Ну по одному нас выебут. Вот 41-й, как всегда говорят. Если мы с тобой пойдем, то мы отсосим. Мы отсосали, потому что мы по одному ходили. Как военная премудрость, всех не завали. Никто я не знал, спасибо. Так, ебать, ивент заебок, так, на средний такой. Такой... Короче, ебать, самое главное, нахуй. Медики нормально себя вели в этой ситуации. Некоторые рашили, конечно, но большинство медиков, они лечили, правда. Стояли в тылу и лечили всех, нахуй. Правда, они очень, блядь, это делали, нахуй, подбегают, такой, стреляешь, нахуй, блядь. Тебя вылечить, нахуй, нет, нахуй. Я не все. Бесит тоже. Как бы подходишь, бегу, нахуй, по городу, блядь, подходит американец, нахуй, говорит, убей меня, у меня патронов нету, нахуй. Я такой, ага, ебать, понятно, ебать. Так, нахуй. Типа. 41-й рота, я не знаю, я типа был там, но я такой от них отделился и ходил вот там, блядь, через мост, нахуй, ебашился 4, со спауна, нахуй. It's like civilian right across the stage, and everybody started freaking out, trying to kill him. Ивент мне понравился, но РП было мало, но командир наш все-таки придумал какие-то тактики, как обходить. И, в принципе, мне понравилось, медики лечили, часто бочки наебало прилетали. Ну, а так, в принципе, there's a lot less people for this debrief compared to the other one. Да, спасибо. The one that jumped in on last night was like, everybody and their brother showed up. It was like Adolf Hitler showed up in town. Понравился? Ивент понравился? Так сказали же, это к ивенту не относится. Уже много раз говорили, что это к ивенту не относится. There's a dancing German soldier next to me. Пацаны, взорвите хрень. Меня слышно, пацаны?
Да, слышно. А этот ивент просто можно описать. Ёбаный рот этого ивента. Ты кто такой, блядь, чтоб это делать? У вас... О, правильно делаешь, правильно. На все случаи жизни. У вас КМД, блядь, для этого есть, нахуй. Один говорит, блядь, пойдем со мной, нахуй. Я знаю, короткий путь, блядь. Другой тоже говорит, я сейчас тоже покажу, блядь. Но ну, тут у нас мамки мне хитрит появились про. И снова. Меня только что пиздец бесил. Опять 10 из 10. Башку себе эту 10 из 10 за. Если тебе нравится дэмиться, иди в контру, блядь, говоришь, это 10 из 10 игра и дрочи там нахуй, сюда не приходи. Вот кто говорил 10 из 10, чтоб он сдул. Бесконечно. Занимает здание, которое стоит возле респа. Ты его не можешь взять? Согласен. У них оружие ебануться, и ты, блядь, когда просто бежишь полгода нахуй, да, прибегаешь, ебать, и тебя валят. Ты опять выбегаешь, бежишь еще полгода, ебать, просто весь ивент. Просто, честно говоря, охуенная реализация, парни, вот, блядь, сами понимаете, как хотите, но это, даже, блядь, смысла оценку давать этому ивенту нет. Я, блядь, разочарован, просто. Два из 10, два за то, что... Well, there's only three people left in the PTS line to speak, so... Quick, no. I don't know if they do PTS or if they just have, like, higher-up speaker or what, but... I like how they have a little podium for them. Кому-то не понравилось. Сука, атакуя. Еще дополнение. Предлагаю увольнять тех, кто на ивентах, я имею в виду офицеров, тех, кто на ивентах страдает фигней. Не заметил ни одного, кто бы пытался взять командование своей ротой в руки. Вообще никого не заметил. Предлагаю их уволить в жопу. Все. Очень плохо смотрел. Я сейчас даже продолжу это продолжение. Можно мне, пожалуйста, чемодан? Я так полагаю, что нельзя. Ладно, хуй с чемоданом. Ладно, скажем так. Ивент, откровенно говоря, плохой. То есть цель ивента была потеряна. То есть груз пропал, как сказал штаб-сабрифрейтор. Единственная хорошая, то есть часть ивента, это как по мне, это как раз и есть штаб-сабрифрейтор Треху. Он пытался, то есть, сделать с первой роты более-менее хорошую роту. То есть командовал, пытался взять под контроль, и у него более-менее получилось, но у нас просто не было времени, чтобы привыкнуть. То есть ивенту 2 из 10, потому что... That dude is really good at Russian and English and speaking right now. 0 из 10. And he's the last one in line to speak. So something tells me he's like a really high up. I don't know. Is that it for everybody? Повышения будут? Повышения будут? Будешь говорить про повышение, то не будет. Someone just yawns. Я так предполагаю, что все, можно уходить. Пожалуйста, я тоже так думаю.
Если так, то... He's looking straight at me. Я открывал, получается, линейку. Никто ее не закрывать не будет, что ли? Почему? Где еще двое медиков, спрашивают один вопрос. Who are you waiting for? Они воюют. Ну, вроде все здесь. Надеюсь, все боли болеют. Нет, у меня же просто... Так, когда один добавит, нет, по-моему, втроем. I guess that was debrief. Yeah.